общем, сегодня у нас Audi A3, 2 литра дизель, моя, но не суть, 2 литра дизеля или сколько. В общем, у нас тут проблемка, обгонная муфта на генератор заклинила, и звук такой, на первый взгляд, как будто двухмассовый разлетелся или еще что-то, или там, короче, уже молотит мотор об что-то там, короче, ну, страшные звуки. Вот, в общем, скинул ремень. Короче, он заклиненный. Он должен в одну сторону как бы прокручиваться, а в одну сторону крутиться. Получается, он заклиненный у нас. Вот. Взял новый. Сейчас буду искать ключик специальный. Здесь сюда нужен специальный ключик. Он у меня был, но я ним года 2 не пользовался. В общем, сейчас найду ключик, будем менять. Покажу потом, как работает. Так, в общем, открутил я старую. В общем, она, кстати, тоже Инна. И она в обе стороны заклинившая. Ну, в общем, должна она в одну сторону вращать генератор, а в другую сторону просто в холостую. Для того, чтобы не было лишних вибраций. И, в общем, она гасит эти все колебания. Вот, в общем, откручивается таким вот ключиком. Там вот внутри М10, по-моему, под ключик. Но оно что-то не очень хорошо любит откручиваться. Получается, когда она закручена, вставляете вот этот специальный ключик сюда, а внутрь М10 и откручиваете. Но чтобы не заниматься этой ерундой, вы просто вставляете сюда ключик на 17 и гайковерт. И очень хорошо все откручивается без всяких дополнительных торксов. В общем, сейчас соберу все на место и покажу, как работает. Ну все, в общем, поменял. Конечно, что-то еще он громковато работает, но хотя бы нет этого, не знаю, как ведро с болтами тарахтело. И натяжитель уже так не дергается.